Служби безпеки України встановлено окремими обставинами Сквоєного 17 липня терористичного акту, у результаті якого загинуло близько 300 осіб. Отримані дані дозволяють стверджувати, що літак Боїн 777 збито терористами Донецької Народної Республіки із застосуванням зенітно-ракетного комплексу БУК-М, який був переправлений з території Росії. 14 липня було вперше отримано інформацію про те, що терористичні угрупування мають у своєму розпорядженні зенітно-ракетний комплекс БУК. -М». Здатний вражати повітряні цілі на значній висоті. Однак інформація щодо його перебування на території України свого підтвердження тоді не знайшла. До вашої уваги, запис переговорів від двох пливових ватажків-терористів. Новорат ну, роботав самоліт по станиці, промахнувся. Отлично. Це ані за самоліти сьогодні, ну там нічого пару днів сталося. У, у нас вже є я знаю, букна. Будемо. Вранці 17 липня 2014 року, безпосередньо у день трагедії, контрозвідкою отримано отримали достовірну інформацію про те, що бойовикам ДНР передано у розпорядження принаймні одну одиницю комплексу БУК-М з екіпажем, яка була переправлена з Росії через державний кордон у районі міста Суходольська близько першої години ночі. О 9-й годині вказаний комплекс, доправлений до міста Донецька, у подальшому транспортовано до населеного пункту Первомайське. Да, слушай, блядь, да, которую эту а. эту да я о чем я думаю, да? М, которая ТМ, да, ой, БМ, да, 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 я понял. Так, так, так. Она на этом, на тягаче. Она с экипажем. Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда. Ты Правильно. понял, ты где вообще сейчас? Ты одну или две привез, скажи мне? Что у нас аудио другое? Я понял. Аудио. Смотри, ты ее не этот а Она своим ходом да. пришла или с натралью? А, а сейчас ты привез ее на траве, да? Значит, смотри, ты ее никуда не этот самый. Сейчас я скажу, куда ей выдвигаться. Она вместе с э, танками Востока пойдет. Ясно? да? Саныч, э, а куда мне дело то, что с твоими пойдет еще моя этот... Букем пойдет, пришел ночью. Алло, он, он на трале. Куда ее подогнать, чтобы поставить в колонну, а? Сразу за мотелем, да? Слушай меня внимательно только. Ну, сейчас за мотелевским кольцом, вот библиотекарям созвонишься, будет стоять, вот ты понял, что да? Алло. Берешь, берешь туда только из тех, что вернулись, только сколько тебе надо на сопровождение, раз. Понял, да? Остальных оставляешь здесь. Вот, раз. Свою, туда вы приходишь там есть рядом первомайская посмотри по карте да, вот. где-то в том районе располагаешься вот вытягиваешь туда своих же вытягиваешь что у тебя остался и твоя задача резерв плюс охрана вот этой штучки которую ты сейчас поведешь понял груза туда же подтянется давай что я на связи понял все да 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 Слід зазначити, що 17 липня, окрім ЗРК Бук М, на озброєння терористичної організації ДНР надійшло з Росії три одиниці САО ЗДИКА. Також терористи не приховують своєї обізнаності щодо фактів нанесення ракетно-артилерійських ударів з території Росії по позиціям українських Збройних сил. Слушай тебе. Приветствую. Ну, не очень. же на Мариновке сейчас. Вот, поэтому не очень, как тебе сказать. Держимся, блядь. Ну, как, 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 ты думаешь? с градами постоянно. Только сейчас передышечка блядь. Вот, самолет, самолет мы бахнули тоже сейчас сушку, блядь. Вот, у нас же букэм получили мы, так? Вот. Но они из Зеленополя пытаются вырваться, а они проходят только через меня, понимаешь? Так что, блядь, сейчас уже вчера две сушки сбили, сегодня вторую, блядь. Вот. Слава Богу, сегодня хоть с утра букэм пришел. Вот полегче стало, блядь. Ну так, конечно, тяжеловато везде, блядь. Вот. Да нет, спасибо, спасибо, брат. Ну, часа через два я сюда собираюсь, вроде затишье сейчас наступило. Часа через два я в Донецк, потому что мне надо туда еще три гвоздики пришло, буду гвоздики тянуть туда, блядь, потому что совсем что-то нам тяжеловато я тут сейчас, блядь, держаться. Да, дело в том, что у нас град есть, нет корректировщика, блядь, раз. И второе, блядь, вот, сейчас, сейчас ждем, говорят, вроде Россия должна с той стороны ебануть по их позициям.